Всем привет, и сегодня я попробую пройти все уровни, которые я сегодня буду проходить при помощи барашка. Да, при помощи не летучей мыши, а вот этого замечательного барана. Марафон! Буду бегать, а он атаковать. Буду не останавливаться. Хотя нет, я буду сражаться, но не буду останавливаться. Так, а вот это было. Прикольно, у меня неплохо выглядит. Если что, если меня атакуют, то тогда остановка не считается. Ладно, атаковать меня так нельзя. Будет все делать за меня баран. Баран, давай уже. Баран, ты меня будешь спасать? Стоп, я хочу кое-что. Опа. Что это я делаю? Я там баран. Я двоих уже убил. Баран. Ладно, это надо было, это было необходимо. Опа, что я заметил? Варпостанк не считается. Если что, потому что они долгие. Ладно, у меня не получится делать марафон. Нет. Противники прям вообще озверели.
Так, быстро, хил, хил. У меня хила нет. Ой. Ничего себе, как я быстро стреляю уже. Знаете, мне уже начали самому нравится свои видео, как будто я кого-то смотрю, а он без слов снимает. Снимаю со словами, а звукалки без слов. Ничего себе, немного домой. Стоп, что он натворил? Завалить так могу. Так, у меня какой Борис. Скоро. Я выпущу. Хотя нет, скорее всего не выпущу, я не знаю. Ну здесь как получится.
задумался, первое название этого. Подождите, разве... Они не закончились, я... Лазерный меч. Знаю, что он не по уровню. А мне все равно еще. Я буду джедаем. Только джедаем с щитом. Опа. Стоп. Фух. Успела, пройдите. Ой. Так, значит, хил. Стоп, зачем мне так масштабно тратиться? Типа, за быстрый хил надо сплотить. Ой, на дешевый. Я думаю, все, собрался с хилом. Так, это уже трудно. То, что в этой трещине есть питомец, это слоненок.
что, наверное, отсылка к одному из мультиков. Где у одного из злодеев был слоник, который считал себя добрым злодеем. Я забыл, как его зовут, но, короче, супергерой на полставки. Так. Кстати, я все время это молчал. Такой притих. Эх, мое первое видео такое было плохого качества. Первое Roblox тогда засняла. Да, потом перешел на Slime. Потом вообще на Майнкрафт. И дошел до Крашенка. Потом Тапс был. И теперь дошел Крашенка. Тапс мне до сих пор как-то нравится, но я его удалил. И забыл об этом. То, что удалил его. $11 урона, ему все равно, 5 урона, так все, упал. Ой. Плюс 2. Плюс 2, а это... Да блин! Плюс 2. Одинаково. Что? Сейчас же будет босс. Так, на кресло сажусь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Убегай. Тут у него только и есть делать то, что убегать из лука, стрелять. Ну мне из лука стрелять вам не смогли. Давай, убегай.
сих пор плачет. Она такая, давай, давай, прикончи его, он меня украл. Фух. Быстро, быстро, быстро. Бегаем. Каждого. Удар. Теперь прям бежи за мной. Такой. Ран. Надо валить тебя, пока ты меня не увалил. Ты его увалил, меня не увалишь. Что такое? Только его увалил, никого другого не увалишь. Сам такой. Ага, последняя бомба в меня пролетела, надо в лаву бежать. Гениально, конечно же. Сундук почему не в лаву упал? Я не понял. Первые же монетки. Первые же кристаллы. Нет. Из-за тебя я не за... Кое-что заметила. Она моего цвета. Что бы это значило? Мне надо купить хилки. Новая арена! Спасибо, конечно. О, там же бутеры продают. Так, я хочу тебя. Ага, бутер купить. Теперь. Стоп. Ха. Фух, хотя бы в этот раз на тебя не напали, а то меня уже надоело тебя вызволять. Так, следующим уже магазин с бомбами. Пух, забахаю бомбу. Знаете, что бывает с машинами, когда они бахнули какую-то не того бензина, и им стало скучно. Знаете что? Вот что.
сейчас, а чё он меч не идёт? Ну, меч был. Или он типа его так запрятал, так что только птица найти может. Мама птица, потому что птица... Ой, магия мамы. Ты потерял, допустим, футболку. Мама заходит, тыкает в нее. Самый большой шок у мамы, знаете, когда? Когда она не нашла свою футболку, а ты ее потерял. За что? Так, беру и жру. Так, нельзя, чтоб ты магию юзнул, а ты ее уже юзнул, но не у меня, что хорошо. Так, и тебя надо уничтожить быстро. Поэтому сразу берем бутер, хаваем, пьем зельку, ничего себе, 375. Восстановилась зелька. Да чё вы такие живучие? Чё-то, блин, 2 бутера надо заработать. Подождите, вроде тут можно больше, чем 2 бутера. 8, максимум 9, да, говорят? Я попробую 10 заработать. Так, 9 бутеров. А я хочу 10 бутеров. Получится, сейчас узнаем. Блин, нет. Пожалуйста, дай бутер. У тебя же в кармане бутер. Мне очень повезло, ведь у тебя был в кармане бутер. Эбл, что ты делаешь? На-на-на. Я придумал, давайте, когда на меня будут лизуны нападать, будет у нас марафон. Я должен буду всех лизунов одним бараном убить. Так как я знаю, одного из пютов можно вроде бы тут заработать. В этой локации из одного из... в одном из трупов.
знаете, у меня каждый день мама мне одну футболку не моет. Ой, она легко доходит. Курицы! Всех трупов превратил? Я думаю, больше человек просто. Пройти кашу крашера со столом, не останавливаться. Можно только если вы заранее вот такая. Блин, скелет. Скелет не дает показать. Да скелет уйди уже. Скелет умрет снова. Не надо так пугать, ясно? Не надо все мои хилы тратить. Ну да, правильно говоришь. Поэтому... Короче, я их озвучиваю. Так, я не понял. Так у тебя не сразу была посмотреть тройного. Быстро буду хавать. Я должен нанести максимальное количество урона. Так, я думаю, буду так говорить, потому что громко. Мне не важно, я могу хоть эти деньги потратить. 13. Дешевляк. Что я сказал? Дешевляк. Что такое гав? Гав. А давайте на арену пойдем. Ладно, дома пора прощаться. Так, пока никто не видит, надо выйти из. Так, всем удачи, всем пока.